Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня новый хобби-влог. Это влог первый в этом месяце и такой первый зимний влог. В общем, приглашаю вас к просмотру, если вам это интересно. Начать я его хочу с небольших покупок, которые я сделала в Леонардо. Они действительно небольшие, но были мне необходимы. Давайте приступим. Во-первых, я поняла, что мне просто жизненно необходим белый карандаш. Я уже некоторое время об этом думала. Просто когда-то я и не рассматривала белые карандаши к покупке, точнее, я купила один, плюс какие-то были в наборах, но знаете как, в ашановском наборе, несмотря на то, что я эти карандаши очень люблю, белый карандаш, он так никакой. И в каких-то еще попадались белые карандаши. Но вот из таких наиболее приличных, которые мне нравятся, это Лира Рембрандт акварельный. Но у меня есть еще полихромос, но в целом они у меня просто так лежали. А вот сейчас я стала задумываться, что неплохо бы иметь белый карандаш, ну потому что, знаете как, какие-то навыки у нас приобретаются, что-то мы еще хотим научиться. Когда-то у меня не было потребности в белой ручке, в черном карандаше, когда-то я и белила не использовала в акварели, а сейчас много чего использую. Ну вот пришло время для белого карандаша. Мне, конечно, советовали Derwent Drawing, но я посмотрела и старую, и новую версию. Меня это не впечатлило, это вообще просто, вот даже если сравнивать с Лирой Рембрандт, то Лира гораздо лучше, как ни странно. Хотя ценник у Лиры дешевле. И я, поскольку мне очень нравятся колорсофты, хотя дроинги я тоже обожаю, они супер классные, мягкие, но вот именно белый, он принципиально отличается от всех остальных в линейке карандашей. И я решила, думаю, дай-ка я попробую Colorsoft. И вот он оказался точно такой же мягкий, как все остальные Colorsoft'ы. Поэтому я вот потестировала в магазине и приобрела. Он стоил 169 рублей, но у меня еще по карте 5% скидка. Но помимо этого я приобрела для себя еще пастель Мунга белый. Это номер 005 White 1. У меня есть петербургская пастель. Там сколько? 72 цвета. В принципе, она мне нравится. Но иногда нужна бывает более пигментированная. Ну и я подумала, что если иметь основные цвета Мунга, то в дополнение купить пару, например, белых мелков, и можно делать какие-то еще более нежные оттенки. В общем, я тоже потестировала, как этот мелок будет с остальными мелками. Мне понравилось, и я взяла. Я, правда, еще попробовала белый карандаш Creta Color. Derwent Pastel попробовала карандаш. В общем, все перепробовала в разных сочетаниях, что с чем лучше. Там где-то полчаса ходила, все это перебирала, но в итоге вот я из белого я выбрала Colorsoft и вот этот. Здесь, кстати, у Colorsoft номер C720 White. Но помимо этого я подумала, что у меня есть два зеленых Мунга, фиолетовый, голубой, синий, цвета морской волны. Ну вот теперь белый и желтый, я не помню, сказала или нет. В общем, я взяла вот такой вот серый. Это номер 625. Так, а название тут Cool Grey V1. Тоже мы сейчас все это потестируем. И тут я раскрашивала акварелью в кюветках и поняла, что вообще у меня нет коричневых. Нет, ну там всякие есть у меня. Сейчас я достану палитру. Всякие вот эти разные. Ой, извините, что я так грохнула. Сейчас я так поближе к себе почитаю. Но есть сиена натуральная, сиена жженая, сепия. Ой, а кстати, ну вот,
Ну, там, понятно, охра есть. Всякое разное есть. Ну, кстати, сепия у меня от Гамма. Ну, я думаю, дай-ка я что-нибудь себе подберу. В итоге от Vista Artista я взяла сепию, мы потом сравним. Еще я взяла Марс коричневый Vista Artista. Значит, сепия это 714 номер, 713 Марс коричневый. И из белых ночей я еще присмотрела вот такой цвет мокка. Вот это были все покупки. Сейчас мы все это посмотрим поближе. Я просто вообще обожаю вот это все открывать. Такая просто милота. Там были вот эти вот коробочки недорогие по 100 с чем-то рублей. Ну, у меня есть одна такая коробка, она заполнена. И есть еще, ну вот из-под ногтей много таких коробочек. Поэтому пока не вижу необходимости приобретать вот такой цвет. Так, ну вот, да. Камера вроде нормально передает. Классный оттенок. Так, теперь откроем сепию. Так, где он тут открывается? Главное не перепутать. Ну, мокко-то я ни с чем не перепутаю уже. Как бы и кюветки у белых ночей такие приметные. Ну, хотя на самом деле Гамма и Vista Artista, они тоже отличаются, поэтому... В общем, для нас, кто любит раскраски и тому подобное, это просто вообще такая вкусняшка, как конфетки такие. Канцелярские, да, вкусняшки. Так, у меня, кстати, это я не знаю, вот, наверное, вот это сепия. Потому что здесь-то у меня все перепутано. Ну ладно. Ну, судя по всему, вот. Как-то так. Ладно. Не столь важно. Посмотрим. В общем, я вот так положу. Вот он тут цвет. Ну, пока все довольно темное. Марс коричневый. Такого цвета у меня вроде точно нет. Сухая пастель Мунго стоила 80 с чем-то рублей. То ли 86, то ли 89, ну, может быть 84. Так, а здесь уже кюветка такая прозрачная. Вот такой вот цвет. Тоже нормально передает камера. Интересно, есть у меня здесь что-то похожее? Нет. Похожего нет, и это очень-очень радует, потому что вот эти цвета немного похожи. Может быть, оно одно... Да, так и есть. Ладно, сейчас я возьму просто не акварельную бумагу, как всегда. И чисто так потестирую, посмотреть, что за оттенки. А потом уже сделаю выкраску. Вот, красивый цвет такой. Очень мне нравится. Я рада, что он у меня есть. Но я так еще посмотрела, что бы мне такого хотелось. То есть у меня не было цели набрать много. Я вообще вот пришла за чем-нибудь коричневым. Просто мне название понравилось. И действительно цвет такой прям какой-то классный. Ну, а больше ничего особо не привлекло. Значит, это у нас сепия. О, а между прочим, такого, смотрите, отличается. При любом раскладе отличается. Ну, или я просто так размыла, не знаю, посмотрим. Ну, в общем, лишним не будет. Тем более, что краски разные. От разного производителя. Так что вот.
и Марс коричневый. Такого вроде точно у меня нет. Какая красота. Ну вот я смотрю, нет у меня такого, действительно. Потому что вот это вот, да, он все равно отличается. Так вот, если повыкрашивать. Кстати, вот с этим попробуем. Они отличаются. Так что вообще замечательно. Можно вот этот попробовать. Гамма, ну-ка. Тоже все отличается. Так что покупка суперская. Сейчас я еще возьму. Что у меня здесь есть? Храниться-то они тут будут по-любому. Ну и здесь у меня толком нет. Сейчас вот я сюда как раз. Угу. Сюда поместятся 2 кюветки. И нужно будет взять еще одну коробочку. Какую-нибудь выделить. Ну, можно было бы, конечно, одну какую-нибудь большую взять из-под ногтей. Ну, не знаю, вряд ли. Потому что здесь уже маленькая выкраска сделана. Ну, не переделывать же, в конце концов. Это не сложно, просто как-то такое себе. Ну вот, 2 акварельки, которые Vista Artista, я здесь выкрасила. Очень даже неплохо. Хорошее приобретение. И сейчас нужно будет взять еще одну коробочку. Вырезать, наверное, ту самую, такую же бумажку туда вставить. Коробочка найдена. Вот. Очень даже неплохая. Бумагу подготовила. Я расчертила. Вообще я так посмотрела, так обидно. Вот так вот не помещается, буквально там миллиметра не хватает. Очень обидно, а так можно было бы по 2 кюветки складывать, а так только одну. Ну ладно, ничего страшного. Вот. А, кстати говоря, в такие можно и из тубы сразу же сюда. Тоже как вариант. Неплохо. Но я в тубе не покупаю. Но вот когда у меня такие закончатся кюветки, но опять я сомневаюсь, что они очень скоро закончатся, потому что глобально у меня нету как бы, знаете, такого желания собирать как можно больше красок. Меня, в принципе, это устраивает, то есть вот это чисто по необходимости, и это, как бы, знаете, интерес совпал тоже с необходимостью. То есть, как видите, плюс-минус все в одних тонах. Ну, в этой коробочке пока будет жить из такого новенького, чем я буду пользоваться, это «Белые ночи» Мокко. А сюда, чтобы краски, эта краска не скучала, я положила 2 запасные Vista Artista белила. Ну, сейчас, я уже говорила, у меня белила, которые гамма. Вот, ну и голубая Vista Artista в запасе лежит. Так что вот так вот. Здесь я, пожалуй, ну вот это я склею, потому что тут у меня типа как такая обложечка. И оберну в пленку вот эту часть, чтобы было посимпатичнее. Здесь я, скорее всего, раскрашу просто с обратной стороны, чтобы не было сразу 2 бумаги.
И, наверное, тоже оберну. Здесь я не оборачиваю, в принципе, нету смысла, так как тут палитра идет. Но с другой стороны, такой лист тоже не очень хорошо, поэтому, может быть, также оберну. Но это я сделаю чуть-чуть попозже. Здесь подпишу все же название, хотя бумажка у меня там сохранилась. Давайте попробуем вот этот мелок. Вот он темно-серый такой. И попробуем вот этим белым. Ну вот очень неплохо даже, знаете, и растушевывается, так разносится цвет. Мне нравится. Но это я как бы обычно же я крашу. Можно чем-нибудь. Ой, кстати, знаете, я тут... Это я для себя валяла гномика. Мы еще с ученицей гномика валяли для нее. И первый раз мы лапки ему сделали не очень хорошо. И, короче, мы их переделали, у меня лапки остались. И я что-то мне лень было тянуться за блендером, и я взяла вот эту штуку. И вы знаете, мне понравилось даже до блеска карандаши натирать, поэтому я даже сегодня, когда думаю купить себе, что ли, растушевку, потом думаю, а что бы мне их из шерсти не сделать? Вот реально. Тут и нужно-то всего ничего. И надолго хватит. Ну вот как-то так. И давайте попробуем, наверное, еще какой-нибудь цвет я сейчас возьму из того, что у меня есть. Ну вот, например, темно-синий. И можно даже покрошить его будет. Я сегодня пока там все... это не темно-синий. Я пока все тестировала в магазине, руки перепачкала. Хорошо, хоть там есть туалет. Ну и можно покрошить. Ну можно даже... Ну да, давайте так попробуем. Потому что обычно я сначала накрошу всего, а потом уже смешиваю. Так интересно будет посмотреть. Просто побаловаться, поэкспериментировать. Ну вот уже видны переходы. Можно еще чуть-чуть накрошить белого. В общем, лапки они пропали, пошли в ход. В творческий. Нормально. Можно еще так попробовать. Какой он яркий. Ну и вот, тоже неплохо. Красивый оттенок получается. Можно вот так потом пройтись. Ну, так я, конечно, вряд ли буду делать. Потому что вот это пятно остается. Ну можно вот, например, растушевать темный, а потом пройтись этим. Давайте-ка так попробуем. Растушевать сначала. Так, тоже вариант. А если еще попробовать, как обычно я делаю, допустим, фон. И вот здесь я вот так вот попробую. Ага. А теперь вот так. Ну, просто, чтобы понимать, как мне лучше, как мне больше нравится. И так хорошо. Ну вот. В общем, такое у меня пополнение. И можно посмотреть, взять какой-нибудь дервен. Ну вот, лежит у меня, например, такой вот фуксия. Но он сам по себе не самый яркий, но все равно. Ну вот реально даже нажимать не надо. Он прям... Не знаю, видно будет, не видно. Но он выбеливает хорошо. Потому что иногда это очень даже необходимо.
Сейчас надо бы взять что-то поярче. Что у меня тут? Ну, я взяла Royal Purple, тоже Color Soft. Голубой на пробу взяла. И оранжевый. И сейчас тоже здесь. Ну да, вот выбеливает. И даже немножко так вот как растягивает. Но скорее он больше выполняет функцию выбеливания. Но я здесь хотя бы действительно вижу результат. Потому что Color Soft это совсем никакущий. Вот даже на голубом видно. Сейчас я вам поближе покажу. Я еще сбоку снимаю. Не, ну классно. Это точно пригодится. Тем более можно потом вот так немножко еще сглаживать. По-разному играться. Да, вот видно на камеру. Очень здорово. Так, я хочу еще вот дроинг. И посмотреть, как здесь будет. А тоже вообще великолепно. Просто великолепно. То, что мне именно нужно было что-то, чтобы выбеливало. А вот еще я взяла полихромос, как будет с ним. Да и с полихромосом прекрасно. А полихромос, как ни странно, как по мне, это более жесткий карандаш, но при этом цвет растягивается. Не, ну здесь тоже, смотря какой вот оранжевый растянулся. Класс. По акварели, вот смотрите. Прекрасно. И пастель нормально дружит. Вообще супер. И вот здесь фломастеры. То есть по всему он прекрасно проходится. Сейчас я возьму вот еще раскраску тут у меня. Ну вот, я, собственно, снимаю в тот же день, когда и раскрашенная за месяц. Я как раз к зубному ездила. И вот там зашла в Леонардо. Так, ну где? Вот, например, здесь я... Так, замечательно. Пнула гномика. Хочу посмотреть. Ну, черный фон. Конечно же. Не, ну выбеливает. Как минимум выбеливает. Если вот, например, не нужно полностью контур скрывать, а немножко выбелить, то можно использовать вполне себе карандаш. Получается, ну так, как-то так смазано. В общем, я очень довольна покупками. Ну что, тогда получается такой вот покупочный влог в основном. Как забавно получилось, у этого гномика же синие ножки, я приваливала шерсть. А иногда сухой пастелью рисуют по шерсти как раз при валянии, когда мордашки делают, там глазки. У меня и получился кончик синий, но надо ж такое совпадение. Ладно, я это видео буду завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Благодарю вас за просмотр, желаю здоровья, хорошего настроения, вдохновения, уютных раскрашивательных вечеров. До скорой встречи, пока-пока!